Как это происходит? Today also, Shukla Paksha, Vakshi, Сегодня как бы Шукла Пакша, светлая половина месяца. month named Margosich. И месяц называется Маргашиш. Among the 12 months, Margosich, Vedic 12 months, Margosich is the best month. Среди 12 ведических месяцев Маргашиш лучший месяц в году. Why? Почему это так? Just previous Ekadasi, Krishna Paksha, one moon cycle. It was Utpanna Ekadasi. Потому что предшествующие Экадаши, Кришна Пакша Экадаши, темная половина, It was also Margosich. Утпанна Экадаши, это тоже было Маргашиш. Krishna Paksha, Utpanna. Кришна Пакша. Margosich month, Krishna Paksha, Utpanna Маргашиш. means Ekadasi appeared. Этот Экадаши явился в этот месяц Маргашиш, Утпанна Экадаши. How Ekadasi appeared? То есть родился Экадаши, или родилась. Ekadasi appeared from the body of Lord Vishnu. Экадаши родилась из тела Господа Вишну. Why? Почему это было так? There is a demon named Moor. Был демон по имени Мур. The Moor demon, Этот демон Мур he attacked heaven. напал на небеса, на райские планеты. When he attacked heaven, Когда он атаковал небеса, all the god and goddesses, все богини и боги, even Indra, даже Индра, fearful. были в страхе. We have conception, heaven means very comfortable place, peaceful, joyful place, right? Мы думаем, что небеса — это очень счастливое, спокойное место. But in reality we can see Но в реальности мы можем видеть, that heaven is что небеса most miserable place. наиболее наполненными страданиями места из всех. So you like to go back to heaven? Хотите ли вы попасть Go to heaven? в рай? Пойдете? Vaishnava immediately said no. Вайшнав всегда скажет нет. Christianity or any kind of follower, different faith, they say yes, yes. Но христиане We скажут, want to go to heaven because мы пойдем туда, да. Потому что they want apparent benefit, apparent happiness, они хотят not явного eternal, счастья, not future. явного блага. Не в будущем, Apparently you can see сейчас, явное in счастье. heaven you can have comfortable life, И в небесах мы можем видеть, but you can see how что есть счастье. Но Moor attack heaven, Narakasur attack heaven. что Мура и Наракасура нападали на небеса. Then you can see one by one. И вы можете видеть одного за другим, Hiranyakashipu attack heaven. как Хираньякашипу тоже Ravana attack heaven. нападал, и Равана нападал на небеса, на райские планеты. And Ravana arrested all the god and goddesses Равана взял and engaged everyone to serve him, всех богов и богинь и заставил to become их servant of his Они palace. все стали слугами в его дворце. Long history behind it. Длинная очень история. Therefore Bhaktivinoda Thakur taught us, Вот почему Бхактивинод Тхакур учил, we should not be in heaven. что нам не нужно в небеса. He composed one song like this. И он написал, Nahi magi shargoar, moksha nahi magi, na kori partho na kono vibhutiro lagi. I don't want sargo, means heaven.
Я не хочу сварги, рая. I don't want moksha. Today is Moksha Ekadashi. Я Also, не хочу мокши. Сегодня Мокшада Экадаши. I don't want mystical power. Vibhuti. Мистического, могущества. If Yashoda sitting here, Как Яшода здесь сидит, by her mystical power, she is showing us. и своей мистической So much силой fire. она покажет Inside fire, Yashoda sitting. очень много пламени, внутри нее огонь, она его покажет. What do you feel about her? Что вы подумаете про нее? She is God. О, она богиня, Right? Бог. Definitely it's it. Because people believe Потому что люди верят, так они mystical power. мистическим силам. So what do you want? Чего вы хотите? We want to eternally become servant of Supreme Lord Krishna. Мы хотим вечными быть слугами Верховного Господа Шри Кришны. Today one devotee say, ask me question. Сегодня один преданный I спросил forget the name. Yes, yes. Yes. All Acharya says, become servant of Radha. Why you say Krishna? все ачарьи говорят, мы слуги Радхи, почему вы говорите, что мы слуги Кришны? If we ignore Krishna, Radha become happy? Если мы будем игнорировать Кришну, будет ли Радха счастлива? Radha kripaye Krishna mele, Krishna kripaye Radha mele. Means by the mercy of Radha, we can have Krishna. По милости Радхи, And by the mercy of Krishna, we can get Radha's service. по милости Радхи мы можем... This is not my достичь explanation. Кришны, по милости Кришны мы можем... It is explained by Narottam Thakur. Это не мои слова, это объяснил Нароттам Thakур. So what to do? What to do? И что нам делать? If you really want to be servant of Radha, we should be servant of Krishna too. Если мы хотим быть слугами Радхи, нам нужно быть также слугами Кришны. Hare Krishna, right? Харе Кришна. Otherwise you can say Hare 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 Hare. Иначе можно было бы просто Харе Харе Харе. Because Hare, Krishna says, my 100 name, Krishna, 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 100 times if you say, whatever benefit we will get, if we chant once Radhe, we can get same benefit. Мы произнесем 100 раз мое имя, говорит Кришна, Кришна. Quote like this, Mamo nama satanaiva radha nama sakit samam. Благо от произнесения один раз имени Радхи. Mamo nama satanaiva, my 100 name, Krishna says, equivalent of once Radha's name. Мои 100 имен равняются одному имени Радхи. Krishna appeared in the form of Lord Chaitanya, he says what? Hare Nam. Hare Nam. Hare Namaiva Kevalam Kalau Nasti Eva Nasti Eva Nasti Vахачарanyада. Нет иного пути в Калию, кроме повторения святого. I don't know what he said. But there is no other way, there is no other way, there is no other way to reach Lord without Harinam. Нет другого пути, как достичь Господа с помощью Харинама. No dhyan, no meditation, Ни дхана, медитация, no fire sacrifice, jagna, ягья, no any ritual manner, puja. ни пуджа, ритуалистическая. Tolka Harinam, Hare Krishna Mahamantra, only. Харинам, Кришна Махамантра. Кали Кали Намарупа Кришна Аватар. So anyway, so look, so Moksha, actually Margashirsa month, very auspicious month. Among the 12 months, Margashirsa, this month, Margashirsa month. This month if you marry, perfect marriage. Поэтому этот месяц Мригаширша, он очень благоприятный, если вы, допустим, женитесь. Yeah. У вас будет Perfect marriage. совершенно
замужества женитьбы. So amongst the months, all the month, Vedic month, 12 month is Vedic month, the best is Margashirsa month. Поэтому среди This 12 Margashirsa Krishna Paksha morning moon cycle, Ekadashi appeared. и Экадаши явилась Now let me talk about this, how he appeared. в этот месяц. When Moor attacked heaven, Я хочу рассказать, как она явилась. Мур All. на Раге. Indra, all the god and goddesses, they left heaven. Индра и все боги-богини. They came to Vishnu И пришли к Вишну. and begging help. И попросили о помощи. Vishnu said, okay, but I don't like to kill him. И Вишну сказал, хорошо, но я не могу. Why? Because I don't like to deliver him. Потому что я не хочу. If I kill him, he will be delivered. Если я его убью, он получит освобождение. So therefore, Вот почему. you have to behind me. As soon as you get chance, you will kill. All of you should kill him. Вы должны быть рядом, и получится такая возможность, сразу вы должны его убить. Indra agree for that. Heaven, king of heaven agree. Царь Indra небес agree for that. Индра согласился. But Moor is such a ferocious, Но Мур был ужасен, such a anger. настолько гневным. To see Moor, all god and goddesses И видя этого Мура, Left. все боги и богини left the battle. спорили. Then Vishnu and Moor was fighting like a cat and mouse. Мур сражались, как Lord Vishnu like a cat and Moor was like a mouse in front of кошка Vishnu. и мышка. Мур это He doesn't want to kill him, мышка, а Вишну это just playing with Он him. не хотел его убивать, он просто But играл Moor с was ним. thinking, Но Мур думал, I will defeat Vishnu. я смогу победить Вишну. Vishnu unable to kill me. Вишну меня не сможет. After 1,000 years of fighting, И через 1000 лет сражения no other option. не было возможности иной. So Lord Vishnu pretending like he become tired. Как будто Вишну притворился, что He want to take rest. и ему нужен отдых. He went to Himalaya Он отправился в Гималай and went to in the cave to take rest. и вошел в пещеру, чтобы отдыхать. While he was taking rest, Когда он отдыхал, but more thinking, because of my power, Vishnu fearful and he hide himself. But I don't like to let him alive. I will kill him. из-за моего могущества Вишну, он прячется. With such intention, Я не позволю Moor was searching, and then finally, when he close to Lord Vishnu, когда он был близко с at Вишну, that time, Вишну, в это время from the body of Vishnu, this Utpanna Ekadashi. в это время из тела Previous Ekadashi was Utpanna Ekadashi, появилась Утпанна morning moon cycle. That woman form appear, в Ekadashi. женской форме этой Экадаши And появилась. this Ekadashi, В эти Экадаши he chop more. One paksha means one fortnight that woman form, Ekadashi, that lady appear from the body of Krishna, the body of Vishnu, из тела Вишну. from the body of Vishnu, that woman form appear, Это женщина. her name is Ekadashi. В этот день это и есть Экадаши. And one fortnight she fight with Moor. И половину месяца она сражалась. Today И сегодня she becomes successful to она kill. достигла успеха и победила этого Мура. Today Lord Vishnu also get up И сегодня также пробудился Господь Вишну and ask, и спросил, who killed this? Who killed this demon? кто же убил этого демона Moor. Мура? Then that Ekadashi form, woman form, И женщина в форме Экадаши, в женской форме. by your grace,
сказала, по твоей милости, this your servant eligible to твоя kill слуга him. смогла его убить. The Lord Vishnu became extremely happy Господь Вишну очень обрадовался and he proposed him, I like to give you boon. и предложил, я хочу тебя Ask me благословить. some boon. Спроси благословения. Then that Ekadashi asking 3 boon. И Кадыши Ask спросил 3 boon. 3 благословения. What was the first boon? First boon was, Благословения было. if you have no money Если у тебя нет денег, to visit all the pilgrimage, все места паломничества, no money to go all the holy river to take bath. не можешь посетить все If we священные do реки, this, any Ekadashi, помыться, Any соблюдая Ekadashi to одно do. из Экадаши, you will get the same, but more benefit than that. и ты получишь от этого еще больше блага, чем от посещения всех этих мест. What I say? If you don't have money or no eligibility to visit all the pilgrimage, Возможность take bath in holy river, посетить все места, just to observe Ekadashi, принимать омовение в святых реках, просто you соблюдай can Экадаши. have more benefit than to take bath in all holy river Ты and получишь visit больше блага, all holy places. чем посещая все святые места и омываясь в этих святых реках. Don't worry about that. Oh, we are not able to get the benefit of visiting all the holy places. Take bath in holy river. No need. Не надо сожалеть, что ты не Observe можешь Ekadashi and you can have it. не можешь More benefit than that. в этих местах, ты As soon as Ekadashi Devi asks получишь больше блага. from Lord Vishnu said, Tathas. И когда она спросила это благословение, то Вишну сказал, It will happen. пусть так произойдет. Second boon. Второе Yes. благословение, If anyone observe this day, если кто-то будет соблюдать the этот Ekadashi day, день Экадаши, each Ekadashi, not like a particular reason. нет, Each Ekadashi, а каждый Экадаши, they should get, that person should get этот человек должен получить pure devotion to serve чистую you. преданность Second boon, Господу. Lord says, yes, tathastu. Это второе благословение. Господь сказал Тадасту. Lord asking again, anything more? Господь спросил его, ты еще что-то Yes. Да. If anyone Если кто-то keep any material benefit, keep inside any material desire, если у него внутри есть материальные желания, that also fulfill. это также будет выполнено. Lord said, Tathastu. И Господь сказал Тадасту. 3 boon. 3 благословения. Хорошо, не хорошо? Это хорошо или нехорошо? Хорошо. Хорошо. So you can have Krishna Bhakti, Получить you can have benefit to take bath, to visit all pilgrimage and take bath in holy river. To visit all pilgrimage and take bath in all holy river. сможете принять And омовение. any material benefit you have inside, it will also fulfill. Есть желание материальных благ внутри, то тоже это будет выполнено от соблюдения Экадаши. So, will you do Ekadashi or not? Будем ли мы соблюдать Экадаши? If someone says Ekadashi useless, will you leave Ekadashi or not? Если вам скажет, что кто-то, что это бесполезно, перестанете ли вы соблюдать Экадаши? Но Yeah? What is that? Но
not stopping. Okay. Anyone stop? Кто-то перестанет соблюдать. Observe Ekadasi. Narottam, observe Ekadasi. Там соблюдай Экадаши. All Ekadasi. Все Экадаши. No. One person only. Вот один признался. Anyone like Narottam, Если кто-то occasionally observe and then stop. иногда Bhima. соблюдает, а иногда нет. Бхима, например. Huh? No Ekadasi. Не соблюдаешь Экадаши? Not all. Sometimes. So you are losing. This Bhima not. You okay. Это Бхима. So anyway, Так или иначе. better for us to observe Ekadasi. Для нас будет лучше. So now the particular Ekadasi, Makshada Ekadasi, Но вот сейчас этот особенный Макшан, there is that this day, этот именно день, Maharaj Yudhishthir asking Махарадж Юдхиштхир to спрашивает Krishna, у Кришны, what is the benefit to observe the Makshada Ekadasi? каково благо соблюдения Макшана и Экадаши? Then Krishna says, Krishna explained that history. What history? Кришна объясняет это. There is a king named Vaikhanas. Был царь King по имени Vaikhanas. Vaikhanas. He saw a dream, his ancestor, means his father, forefather. Он увидел во сне своих His предшественников, father was pious king. и они были благочестивыми царями. He was look after the people of his kingdom as like his children. И этот царь, он следил за своими подданными, как отец за детьми. But he saw the dream, И во сне он увидел, his father is suffering in hell. Jamra sent him in hell. что этот предок, он страдает в аду, в царстве Мараджа. If you saw the dream, your father is suffering in hell, and hell is planet, that make you happy or unhappy? И если вы увидите своего отца, который страдает в аду, вы будете счастливы или нет? Naturally, he was not happy. Конечно же, он не был счастлив. He was searching who can give a solution to deliver my father from the hellish planet. И он искал того, кто сможет разрешить эту проблему страдания One отца. person appeared. И один человек появился. When they know the English word is there, if you wish, they can have, you have way. Вы знаете, на английском есть пословица: стоит пожелать, как найдется способ это исполнить. So someone appeared, И кто-то появился, and then he says, you know, и он сказал: in the direction, if you go there, если ты пойдешь в этом направлении, you can find one Muni, means sage, ты найдешь там мудреца Муни, named Parvat Muni. которого зовут Парват Муни. He could give you the solution. Он даст тебе решение. So accordingly, the king over there И reached там Parvat Muni and asked, this is the situation of my father. So how can I deliver him from the hellish planet? И он пришел к этому мудрецу Парват Муни и спросил, что вот мой отец страдает в аду. Дай мне способ избавить его от страданий. Then Parvat Muni says, observe the Makshada Ekadashi Парват Муни сказал: соблюдай with your Макшан whole family. всей семьей. King was pious. И этот царь был благочестив. King Vaikhanas, his whole family was pious. Царь Вайканас и вся They семья happily observed the Ekadashi. благочестивы и счастливо And соблюдали according Экадаши. and then he say,
all of you together, the benefit to observe Ekadasi, the Sankalpa Phal, fruits of the Ekadasi, offer to your ancestor, father. И соблюдение Экадаши, пожалуйста, поднесите результаты их своему отцу. This is the, as soon as if you do so, Если вы так поступаете, your ancestor, your parents, your father will deliver. ваш отец или там, предок будет спасен. So, with sound faith, entire family members, they observe this Ekadasi, Makshoda Ekadashi. И с твердой верой вся семья соблюдала эти Экадаши, Макшада Экадаши. And as soon as they offer the fruits of their observing Ekadasi, И когда они поднесли плоды соблюдения Экадаши, and his father immediately delivered. его отец тотчас же был освобожден. This Ekadasi, if you observe, Если мы будем соблюдать эти Экадаши, your previous generation, то все наши ancestors, предки, they will also deliver. поколения предков будут Do спасены. you want to deliver them or not? Хотите ли вы их спасти или нет? Да, Yes. Anina? да, Но не надо. да. Yes. Look. So Vaninath wants to deliver. Ванинат хочет спасти. I hope all of you want to deliver. Я думаю, все хотите их спасти. But question is how to observe Ekadasi. Но вопрос в том, как же соблюдать Экадаши. I already explained this morning, right? Я уже утром объяснял. That way. Таким вот образом. That way. Это способ. Observe the Ekadasi Соблюдайте Экадаши, and then definitely you will get the benefit. без сомнения вы получите благо. This is also Moksha. No? Moksha means liberation. Это также мокша, освобождение. There is King Vaikhana's parent, father, Moksha means liberate. И таким образом этот отец Вайканаса был освобожден. Moksha. Мокша. Also Krishna, Также Кришна. Krishna also, this day, В этом 18th chapter, 700 sloka 18 глав, 700 шлок, стихов. from his own mouth, Кришна произнес, described описал, to Arjuna. рассказал Арджуне, Which is called surrender. полное самопредание. Also, this day, Также в этот день, if you just read если будете читать Krishna's Udukal Lila, Udukal means? Udukal means, you know, Krishna's pastimes. игры Кришны, Дукала Била. Udukal means Дукал означает, how Mother Jashoda как мать Яшода trying to bind Krishna вас привязать with a piece of wood, Кришну which is called Udukal. к куску бревна. And while he was trying to bind off К этой ступе. И 2 fingers off, это сделать, двух не хватало пальцев. how many rope he is adding? Always 2 fingers, Сколько shortage, она удлиняла веревку, двух пальцев всегда не хватало. unable to bind. Она Why не 2 могла fingers? привязать, связать. Our Acharya, Два пальца. Madhvacharya, Наша Ачарья, you Мадвачарья, can see he has 2 fingers like this. он показывает вот так два пальца. Why 2 fingers? Почему два пальца? We can reach Потому что мы можем Lord. Because day before yesterday, I think that yesterday, И мне кажется, вчера morning I explained Sharanagati, утром я right? объяснял про Шаранагати. Lord, Supreme Lord Chaitanya Mahaprabhu appeared to teach us Верховный Господь Чайтанья how to явился, чтобы how surrender. как вручить себя. Sikhaya Sharanagati Bhagavate Pran. First finger was Sharanagati. Шаранагати.
Second finger is Это prem. первый палец. А второй палец Saranagati is giving us prem, это према. means Шаранагати pure дает, love for Krishna. то есть чистую любовь к Кришне. And then pure love for Krishna is eligible to give us. As soon as we have prem, that prem will give us our ultimate identity. What is our ultimate identity? Eternal servant, when engaging us to serve Krishna eternally. И эта према, она дает True. нам нашу истинную природу слуги и занимает нас таким образом служением. So Saranagati, Это есть шаранагати. Saranagati most important. Наиболее важно. But our previous other Acharya says, one is devotee's desire, another one is Krishna's desire. Другие учения говорят, что первый палец – это желание преданного, второе – желание Кришны. Apon ichha jeev koti vancha kare, Krishna ichha hole tabe phal dhare. We can keep so many desires, У нас так много желаний, but when our desire will meet with Krishna's desire, но когда наши желания совпадают с желанием Кришны, things can happen. тогда все и происходит. Otherwise not. А иначе этому не бывать. We may keep desire, I want to make a temple. У меня может быть желание создать But храм, Lord says, но Господь говорит, if you want to make my temple, you have to make your temple, your heart, your temple in your heart, you have to make fast. Господь говорит, что если ты хочешь построить мой храм, вначале But we создать can see в своем сердце. we are not keeping amicable relation amongst each other. Но у нас нет дружеских отношений. между Instead of that, we are keeping intense relation. Между нами очень напряженные взаимоотношения между нами. We are not opening our heart. Мы не открываем сердца друг другу. Therefore, you can see real temple is very rare. Поэтому настоящий храм можно найти очень редко. Why I am telling so? Почему я так говорю? All temple more or less have quarrel. Потому что во всех храмах происходят какие-то ссоры. The правда, не правда? Да, истинная правда. Правда? Истинная Истина. Real truth. Pravda. Huh? Правда? Even you can see if you make a small preaching center, Даже если there is also controversy. маленький проповеднический центр, там будет очень много You can противоречий. see temple, both are observing Radha Krishna. В этом храме все Group, so many groups, Рада Кришна, но среди них много разных групп so much discrimination. и столько разных отличий. Before it was there, Раньше там but they are not quarreling. They just explaining their realization of practice. они объясняли раньше свою реализацию. Nowadays we are trying to establish it is ultimate. Мы пытаемся доказать, что My opinion is ultimate. моя Exclusive. моя цель наивысшая, исключительная. Therefore clash. Вот почему столкновение. You can see that same Gaudiya Sampradaya, running a Gaudiya Sampradaya. Это та же самая Гаудия Сампрадая. From one group to another group, disagreement, fighting. He says, Несогласие, you are not борьба между respecting my Вы говорите, Gurudev. что вы не уважаете моего Гурудева. Someone say, Кто-то говорит, Gaudiya Math have no parampara. у Гаудия Мата нету парампары. Arguments should be needed, right? Должны быть No parampara. Нет парампары. You know, one day, Однажды, it was 1994 or 95, в 94-м, Priyananda Babaji, был Приананда Брамачари, no Babaji, Бабаджи.
from Radha Kund. С Радой, Actually, Mansi Sarovar, Mansi Sarovar, рядом с Манси Сараваром. Manas Sarovar, Манас Саравар. he used to live there. Он жил там. He composed one book named Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. Он написал книгу Бхактирасамрита Синду Бинду. That book I went to collect from him. И я поехал, чтобы получить у него эту книгу. And I asked him, Я спросил его, can I have a question for you? можно ли вам задать вопрос? Then he says, yes, Он yes. сказал, да, да. So I heard that all of your group of people, Что в вашем they are telling that my Prabhupada Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur's parampara is not valid parampara. говорят, что наша We are not able to reach. не настоящая. Then he replied, Я вам ответил. when you had, he's showing the switchboard, electricity. Он показал мне You это. switch on, when you see light on, Выключатель. Когда вы then you have to включаете, know it is connected to the power house. и есть свет, то вы должны понять, что это соединено с электростанцией. If it is not connected to the power house, Если бы не было связи с you электростанцией, can switch on and off how many times, вы можете no light. много раз включать, выключать, но ничего не The будет. Gaudiya Math, Prabhupada Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur, Гаудия Ман, Бхактисиданта Сарасвати Тхакур, he spread он распространяет purely, чисто purely devotional practice, практику all over, all intellectual всем интеллектуалам, society, обществу, whatever they say, чтобы они не говорили. that is their opinion. Это лишь их мнение. But we have to know the switch giving us light or not. Включен свет или нет? Then he gave such a nice explanation. Он дал прекрасное объяснение. Baladev Vidyabhushan, Vishwanath Chakravarti, Давиду Бушвишана. what connection they had? Какую они имели связь? Diksha Parampara? Дикша Парампара? No. Нет. Bhagavad Parampara. Это Бхагават Парампара. Not this Bhagavad. Не этот Бхагават. Pure devotees. Чистые преданные. Very nice, so many explanations this. Очень хорошее I объяснение. become completely happy. Был очень счастлив. Then I came to Haribhakta Das, Я Babaji. пришел к Харибхакта Дасу, Haribhakta Das Babaji. Бабаджи. He used to stay at Loi Bazaar. Он жил на Лой базаре. I asked him Я спросил, that you people, your group of ваших people, людей, they are telling that они говорят, actually Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, что he Бхактисиданта was not disciple of Gaur Krishna Das. он не был учеником Горький Даса. Who told you? Кто сказал тебе? With big eyes he said, who told that? С большими глазами он спросил, кто так And I сказал? heard so many people from your group. Многих людей из вашей группы. It was after my Guru Maharaj's physical demise. Это после ухода моего физического. I learned from his Chanda Manjari. Я слышал. I went to learn Chanda Manjari. One Sanskrit, Санскритская книга. Like each Sanskrit slok, which chanda, which melody is that? Я изучал чанду. Like Prabhupada Stakam, we are chanting Totok Chanda. Мы поем Тоток Чанду. That, Sujanar Budharadita Pada Jugam Jagadhar Madhurandhara Patravaram Varadabhayadayaka Puja Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam. Hey, are they ready to do all that? Oh, Prabhu, first drama. Сначала должна быть Firstly drama, спектакль, Arati, хорошо. а после спектакля Totok Chanda. Then Sadhal Vikriti Chanda. Then our Sadhal Vikriti Chanda, like Srimad Bhagavatam, Шримад Бхагаватам. so many sloks, 36 melodies there. Есть 36 видов мелодий, шлоков. Then Bhagavad Gita today's, Бхагавад-гита mostly Anushtup Chanda.
Оно шлюп чан. Vasatilakam Chandot. How to choose, how to chant it, that I learned from him. Какую мелодию. From Babaji. Этот Бабаджи знал. He actually teach me how to do that, how to recognize which chanda it is. Как понять, в какой мелодии это шлока? When he's showing me that, Он показал. he just giving example, and he explained that I saw personally Я лично видел. that Prabhupada, your Prabhupada Bhakti Saraswati Thakur, he took initiation from Gaur Vedangal. I saw personally. Что Прабхупада Бхактисинанда Сарасвати получил посвящение у Гора Кишора Бабаджи Махараджа. Я видел лично это. Так он сказал. Really? Действительно. Вы видели? Я спросил его. You know, I was searching Я искал the truth. истину, хотел найти истину. My Gurudev, И мой he Гурудев, told me, он сказал, my parampara, my Prabhupada parampara, Prabhupada is supreme. Прабхупада Парампара – это наивысшая парампара. If anyone say Prabhupada not in a valid parampara, Если кто-то говорит, что Прабхупада не настоящая they парампара, are telling such thing out of jealousy. они говорят эти вещи из зависти. Let them come to me, Пусть они предстанут передо мной, because they are scholar. потому что они были учеными. In a Gaudiya Math, several scholars. Bhakti Gaura Vaikhanas Goswami was a scholar. Вайкханас Госвами Махарадж был ученым. Prabhupada, of course, he was scholar. Прабхупад, конечно же, был ученым. Extreme scholar. Он был высочайшим ученым. Bhakti Siddhartha Goswami was scholar. Бхактиван Шакшидарда Госвами Махарадж. My Gurudeva was scholar. Мой Гурудев был Ananta ученым. Vasudev. Ананта Васудев был ученым. But when he rejected by all Godpada, Когда его отвергли все most of the Godpada, братья в Боге, anyway, that's different. разные события. So, most of the scholar society, they accept Bhagavad Parampara. Большинство ученых, When the Bhagavad Parampara, the Diksha Parampara, the controversy was going on, then I composed я составил Diksha Parampara of Gaudiya Math. Дикша. I gave it to him. Right? That's the praise. Вы напечатали ее. You can have it. У вас есть возможность ее получить. Connection is there. Есть эта связь. But Prabhupada accept only Bhagavad. Прабхупад принимает Pure devotees. Бхагават, то есть чистых преданных. So anyway, not. But they claim that because Pakistan is a initiation from Gaura Kishora Das Babaji, like that means that this branch is like secondary branch. This is what they claim. What's that? Like because Pakistan Saraswati Prabhupada took initiation from Gaura Kishora Das Babaji. That means that this is like secondary parampara. That's I have heard personally. So what to answer? Listen. Так как Бабаджи утверждают, что потому что Вайкханас Сарасвати Прабхупада принял инициацию Гаура Кишора Das Babaji, это означает, что эта линия как бы вторична. Так я спрашиваю Махараджа, как аргументировать? Which parampara we are? Advaita Parivar. Мы в какой парампаре? Парампаре We are Адвайта. Advaita Parivar. В Адвайта Париваре. Krishna Mishra Goswami's parampara we are. Кришна, Krishna Mishra. Мишра, Advaita Acharya's three sons. три сына Адвайта Ачарьи. The one is Krishna Mishra. Один из One is этих сынов Achyutan. Кришна Мишра. Right? So Achyutananda, we are not belongs to that. Не But относится it's Krishna Mishra. Кришна Мишра. So who is Advaita Acharya? Mahavishnu. А такой Адвайта Ачарьи. Это Who is source of Mahavishnu? Nityananda. И All are connected. Panchadatta means what? All are connected. Панчататва означает все они связаны.
So how we can do differences that, oh, this is Nityananda is different than Advaita, Advaita is different than... But it's a Pancha Tattva, five truth, Проводить различия absolute truth. и Адвайта, если это все Панчататва, единая истина. Before it was not like that. Just Раньше такого не as soon было. as Prabhupada Bhaktisiddhanta disappeared, physically disappeared, and his disciples or scholarly disciples disappeared, then this logic appeared in their mind. Ученые также ушли из этого мира, эта логика We появилась. should appreciate. We should appreciate. If someone preaching, Одобрять. everybody feeling attraction of the preaching, we should appreciate. Oh, Люди привлекаются и пробуют. everybody are chanting Hare Krishna Mahamantra, Воспевают Кришна Махамантру. and everybody are getting the essence И все of their получают life. смысл в жизни. We should encourage. Мы должны вдохновлять. Instead of that, when we have tendency to discourage, Мы, наоборот, this is разочаровываем. not Vaishnava nature. Это не природа вайшнав, не истинная природа. It's not Vaishnava nature. Это не вайшнавская натура. Therefore, you can see Gauriya never complain. Never complain. Поэтому, видите, Гаудиамат Their tattva they have also mentioned. Therefore, I compose our Diksha Parampara. They said there are no Diksha Parampara. Дикша Парампара. I gave them Diksha Parampara. Я вот дал это описание нашей Дикша Парампара. So anyway, this is not a Diksha Parampara, Siksha Parampara, Мы сейчас whatever. обсуждаем Дикша Парампару. But light on. The Priyananda when Priyananda Babaji Maharaj's explanation always, knocking my ear. Приянанда Дас Бабаджи Махараджа объяснение, она всегда мне стучит в уши. First I got the book, Я получил Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. Бхактирасамрита Синду Бинду. Then I asked him the Я question. спросил его этот вопрос. In next day I went to also Anantadatta Babaji. На следующий день также я пошел к Ананта Дасу Бабаджи. I heard your group is preaching against our parampara again. Слышал, ваша группа проповедует против нашей парампары. Then he says, И он сказал, you are disciple of who? ты чей ученик? Я объяснил. I explained. Then he folded palm and paid obeisance. Ладони. Then he gave me the two piece gulam jamun in my hand. И он дал мне в ладони два кусочка гуладжамуна, два гуладжамуна. So who told you that? И кто это тебе сказал? Do you feel? Ты слышал? I know you are Pandit, you are scholar. Я знаю, вы пандит, ученый. Then I just pay obeisance to him. And he was worshipping. Я поклонялся. Early morning at 7, 8 a.m. I went there. Я в 7-8 You are утра worshiping. пришел, а он Flowers. занимался I поклонением. was observing his worshipping. Он проводил поклонение. And then at the end, when I finish, В конце, come and then have the little bit conversation take place. когда он закончил, мы немного Then he пообщались. gave me two gulab jamun. И получил два гуладжамуна. I took it and come back. И вернулся обратно. This is a pure vision now. Поклонился. Vaishnava offense we are not doing so. Вайшнава оскорбления мы не принимаем. His disciple Vaishnav Das, Его in the ученик Vishwanath Chakravarti. Вайшнав Дас. Anantadas Babaji, disciples, Бабаджи and he's Pandit. Both are Pandit. Vaishnav Das also very great Pandit. был великим пандитом. Actually he came first to take initiation from a Gurudev. Вначале он пришел The Gurudev doesn't want to give initiation нашему to, Гуру. at that time. Дать ему He doesn't посвящение. accept a disciple. И его не приняли. Then he went there. И он пошел куда-то, он тогда с бабушкой. He from Bengal, Ranaghat, Ага. Vishwanath Chakravarti. Vishwanath Chakravarti. His name was Vishwanath Chakravarti. After Babaji, his name became Vaishnav Das Babaji. И после посвящения You can ask him. Вайшнав Дас Бабаджи имя. Можно спросить об этом. I asked him the same question. И я ему задавал это. He also same. Такой же ответ. Vaishnava offense we are not doing. Мы не совершаем с тобой.
So who is actually source of this all the controversy? И кто же источник этих всех противоречий? He said, I don't know. И он ответил, я не знаю. Of course, he says in Bengali language. Конечно же, он говорил на бенгальском языке. At that time, В то время. I'm talking about 2001, 2002. Это было в годах 2001-2002 годах. So anyway, Так или иначе. first of all, we don't have a temple in our heart. Вначале всего у нас прежде всего нет If we храма. try to make a temple outside, it will be like the broken temple. Строить храмы снаружи, это будет разбито. Outwardly, we can construct big temple, but broken temple. Why? Большой храм, но он будет разрушен. Because Vaishnava philosophy is not there. Потому что в нем не будет. What is Vaishnava philosophy? Что такое вайшнавская философия? Kaharena kare ninda, Krishna Krishna bale. Vaishnava philosophy never criticize anyone. Вайшнавская философия означает никого никогда не критиковать. Why? Whoever criticizing, they are not eligible to realize the teachings of Lord Chaitanya. That therefore our Vrindavan Das Thakur says, Ajaya Chaitanya sei jini vekhele. We are eligible to realize the teachings of Lord Chaitanya when we are not criticizing anyone. Когда мы не будем никого критиковать, мы сможем понять учение Чайтаньи Махапрабху. Observing Vaishnava philosophy, criticizing, Следовать вайшнавской философии, критиковать, it is just like water and fire. это как одновременно держать воду и огонь вместе. You cannot say we can see fire in the water. It's possible. Вы не сможете сказать, что я вижу огонь в воде. It's not possible. Real Vaishnava never criticize anyone. Поэтому настоящий вайшнав. Therefore, no need to quarrel with anyone, just to think about, his tendency to criticize. Okay, pay obeisance. И не надо ни с кем ссориться. Если вы видите эту тенденцию у кого-то с кем-то ссориться, то вы просто кланяйтесь такому человеку, не вовлекайтесь в это. Before I had a lot of rebellious tendency to fight against them. Много всяких бунтарских. Then ultimately I realized to meet with big scholars, Pandit, Vaishnava. Спорят. Then I realized they are not criticized, they are not. С бандитами. Я понял, что они не критикуют. They are accepting. Они What is принимают. our problem? And this is waste of our time. И это все, откуда у нас это? Who is connected, which is not connected, we don't know. Кто связь имеет, кто ее не имеет, мы не знаем. Light, then I remember always Priyananda Babaji Я Maharaj. всегда помню Приянанда. Switch on, light on, means it is connected with powerhouse. Если вы включаете выключатель, у вас появляется связь, значит есть связь с электростанцией. It was 1994 most probably. Это, наверное, было в 94 году еще, 1994. в то время. Anyway, Так или иначе. so today is the day. So ready? Drama ready? Готов спектакль? You're telling me 5 anything. minutes записали. 5 minutes. 5 minutes. They can start chanting Hare Krishna Mahamantra and they will put some decorations. That. She says, Okay, so Makshada Ekadashi. Today is better to Makshada Ekadashi. read Bhagavad Gita, but we don't have time now. Хорошо было бы But from today start, at least one sloka every day. Вы должны Bhagavad читать Gita sloka. Бхагавад-гиту каждый день. хотя бы Let me пару chant слов. one essence of Bhagavad Gita. И позвольте мне прочитать одну суть Бхагавад-гиты. What essence of Bhagavad Gita? Какова суть Бхагавад-гиты? The essence of Bhagavad Gita is this, Такова суть Бхагавад-гиты. that Partha Vassya Sudhir Bhukta Dugdha Gutamritam. Then previous line was Sarva Upanishada Gava. All Upanishad Все like Upanishad a cow.
milking cow. подобны молочным коровам. Dogdha Gopala Nandana. Krishna is like a milking the cow. А Кришна, он тот, кто доит Partha Vatsa. Partha means Arjuna. корову. Vatsa means he is a calf. Он подобен теленку. How to take milk from the cow? Как получить молоко у коровы? When calf pushing the nipple of the cow, Когда теленок тянет за вымя корову, then we can see cow giving milk. тогда корова So- дает молоко. Arjuna asking question, Арджуна задает вопросы. and with it, Arjuna cow Это push, как теленок, который and Krishna giving сосет reply, это молоко. А Answer. Кришна the milk. дает это молоко. If you drink the milk, dugdham gitam matam mahat, Молоко. means that Gita's text is like a nectar. Текст Гиты будет как нектар. Make you mahat. Mahat means Сделает вас make you Маха great. великим. What do you mean? Что это означает? Allow you to surrender to Krishna, Он даст вам возможность предаться Кришне, which is most important to get prema. что самое важное для получения према любви. Mahaprabhu says, Говорит Махапрабху, by his action, по he taught us действиями он учил, Saranagati is life of devotion. что шаранагати – жизнь преданности. Hare Krishna. Хари Кришна. Шила Гуру Махарадж ки джай. Гита Джаянти ки джай. Шримад Бхагавад Гита ки джай. О, I think this.